Геометрический орнамент. А если рога скрестить, получится элемент крестовина. По-казахски торт-клак. Степной вариант креста, одного из самых распространенных и древних символов, который встречается у разных народов. В Вавилоне крест – знак 4 фаз Луны, в Сирии – символ 4 основных элементов мироздания. Чаще всего крест символизирует 4 стороны света – пересечение земного и небесного, верха и низа, правого и левого. А еще это образ спиц солнечной колесницы, где народы в степи, поклоняющихся Тенгри, равносторонний крест в круге – древнейший и важнейший религиозный символ. Это и колесо, и шаманский бубен. Кстати, обращали ли вы внимание, что шанерак – священный элемент юрты, крест в круге? Согласно тюркской мифологии, сначала был хаос, он обозначается кругом. Потом белый свет породил яйцо с Тенгри внутри. Тенгри в яйце – точка посреди круга. Когда Тенгри вышел из яйца, мир разделился на верхний – небо и нижний – землю. Так появились противоположности. Вспоминают еще про посох Тенгри, которым он подпер небо. Крест имеет множество разновидностей. Часто крестовины на коврах вписаны в ромбы, которые не только у казахов, но и многих народов связывались с женским началом – плодородием. Ромб, крест, круг, треугольник – элементы самого древнего, геометрического орнамента. Их находят на предметах каменного века, у разных народов, разделенных тысячами километров. Ромбы здесь сочетаются не только с крестами, но и со свастикой. Для нас это эмблема фашистов. Но они, считая себя арийцами, взяли ее у индусов, предками которых были древние арии. Я прочитал, что этот элемент возник в эпоху неолита. Свастика была распространена и в Азии, и на Кавказе, в Греции, даже в Америке ее находят среди предметов государства майя. Говорят, Млечный Путь напоминает свастику. Она включает в себя идею 4 сторон света и отражает вращательное движение мира вокруг мировой оси. Ну вот, у них свастика, а у нас крестовина. Крест – один из самых древних символов, но, наверное, самый древний – круг, который родился из поклонения Солнцу. Сколько всего круглого создали разные народы. Вы скажете, что круг – это просто красиво. Но может потому круг нам и нравится, что тысячелетия его признавали изображением совершенства, божества. Кстати, и древние строения делали в форме круга. Например, Стоунхендж или древний город Аркаим, который был открыт в середине прошлого века в Челябинской области, был тоже круглым. Круг – один из древних оберегов. Вспомните, чем спасался гоголевский Хома Брут от ведьмы. Чертил круг, а вот круги в казахском орнаменте. Если круг люди могли увидеть, то остальные фигуры пришлось придумывать. Почему треугольник тоже стал оберегом, можно гадать. Но все мистики от индийских браминов, египетских и иудейских жрецов до масонов придавали ему особый смысл. Для любой религии число 3 имеет особое значение. Еще древние тюрки верили, что мир состоит из 3 частей – верхнего, среднего и подземного. Во времени число 3 присутствует в виде прошлого, настоящего и будущего. Любопытно, что в легендах о Каркате говорится, что мать носила его 3 года и 9 дней. Опять тройка. В современные казахские треугольные тумары амулеты сегодня вставляют цитату из Корана.